Я Каретняк Роман Михайлович из города Ульяновск. Я печник. Здравствуйте, друзья и подписчики. Мы сегодня установили каминную топку компании Stover. Подсоединили дымоход. Дымоход 8 метров высотой. Перевернули, как я обещал. На крыше остался небольшой аккорд гидроизоляционный. А так, в общем-то, сейчас каминная стопка отмерена, поставлена как надо. Осталось ее обложить кирпичом, предусмотреть вентиляционные проемы для того, чтобы топка остужалась и тепло давало в помещение. И, соответственно, когда мы сделаем короб для камина, то будет отделка камина уже. В соответствии от камина будет плясать отделка всего помещения. Всем, кому понравилось, ставьте лайки.